Приветствую вас на канале Ева Оракул, с вами Ева. И сегодня я приветствую всех девушек, которых сердце ждет любви. Сегодня ко мне пришла невероятная колода. Интересно, что сегодня я оделась в розовое с утра, и буквально 2 часа назад ко мне пришла колода «Шепот сердца», турецкая колода. Будем на ней сегодня смотреть. Все про вашу любовь, которая вас ждет в будущем. Мне сегодня пришла из потока тема, я вот ее открываю с вами первый раз. Я сама еще ее не смотрела. Вот это, понимаете, такая распаковка сегодня. Я сижу тут прям на ветру, на сквозняке, потому что иначе просто невозможно, очень жарко. Начинается жара. В общем, так, что-то очень сумбурно, потому что, вы знаете, вот такое предвкушение у вас есть любви, у вас такая, знаете, вот уже вот не хотите вы ничего ждать, у вас такая легкая спешка и тремор у вас на эту тему. И когда вы кликнули этот расклад, потому что сегодня будем смотреть ваша новая любовь, как мужчина будет с вами обращаться, то есть как он будет к вам относиться, как он будет как бы treated вас, да, вот правильное слово идет, да, то есть как он будет вас любить, что будет между вами. В общем, посмотрим сегодня на колоде «Шепот любви», шепот сердец, шепот как бы этих, скажем так, двух любящих сердец, вот хочется так назвать, да, этот колода. Интересно, да? Вот первая карта выходит, она о доверии, она о доверии, она о том, что вот, понимаете, вот даже сразу же идет первая карта, это союз будет вот прям вот партнерский союз, никто не будет никого доминировать, не будет никаких тайн, не будет никаких секретов. То есть это отношения, в которых будет абсолютное доверие, абсолютная близость. Это два человека, два сердца, которые соединились и идут в одном направлении. И вы знаете, вот штука в том, вот первая же карта показывает и дает нам подсказку. Вот это большое счастье иметь человека рядом, держать его за руку и смотреть в одном направлении, да, как говорится. И у вас, видите, одна линия судьбы, одно направление. То есть к вам, в вашу жизнь придет любовь и человек, с которым будете смотреть в одно направление. И благодаря тому, что у вас будет одни цели, одни взгляды, один путь, это будет рождать доверие. И доверие будет рождать этот путь, понимаете? То есть это взаимно. То есть из-за того, что будет доверие, да, то есть, понимаете, вот вы очень-очень, конечно же, ждете эту любовь, вы в предвкушении. Эта колода, кстати, очень классно, она будет именно и как оракульная очень у меня работать, понимаете, вот вы, ну, вот вы уже готовы прыгнуть, понимаете, вот в этом ожидании, в эту любовь, вы готовы, вы распахнуты отношениям, вы готовы к встрече. Смотрите, какая еще классная здесь обложка, прям супер сегодня. Так, давайте смотреть дальше. Страхи выходят. Интересно, что есть страхи какие-то, Куркука, есть какие-то страхи у вас на тему отношений. И не зря вот вышла карта доверия, потому что, видимо, в прошлых отношениях у вас не было полного доверия, не было такого, что вы можете поговорить с человеком обо всем. Вы, возможно, какую-то часть себя вы боялись проявить, какую-то свою любовь боялись проявить. Так вот в новых отношениях у вас этого не будет. То есть вам в жизни придет такой человек, просто тут такой ураган у меня, такие ветра, надеюсь, микрофон погасит все ветра и шумы. В общем, интересно только, что девушка была на скале, я только обратила, у меня, смотрите, какой сегодня пейзаж специально для вас, какая гора, какая вершина, вы зайдете на самую вершину. Да, интересно, понимаете, есть какие-то, я же говорю, что вот очень карта сразу же подсказывает, есть какие-то вот призраки прошлого, есть что-то из прошлого, вот эти вот страхи, о которых мы говорили, да, то есть прошлые отношения у вас были далеко не простые, то есть, возможно, там были недопонимания, холодность, боль, разочарование, какие-то попрекания, возможно, даже какой-то был абьюз, поэтому у вас есть страхи, и вам очень нужны именно отношения, которые будут основаны на доверии, как вот выходила первая карта, на близости. Так, давайте пару слов еще посмотрим на вас. А вас что нам скажут карты? Вот видите, еще раз выходит карта. Вот женщина, которая прошла, у вас был не один партнер позади. Даже если у вас был один партнер, у вас еще только начинается линия жизни, то это был очень серьезно. Это были очень для вас серьезные отношения, значимые для вашего сердца, которые оставили очень серьезный след. И поэтому вы кликнули на этот расклад, поэтому вы на этом канале, и вы смотрите здесь меня, потому что вы
чувствуете, что вот тогда было так, но теперь я хочу именно любви, настоящей любви, чтобы сердце открылось, чтобы было классно. Опять выходят, вы понимаете, ну, потому что я не сказала, вы посмотрите, вот этот обрыв, эта гора, то есть вы готовы прыгнуть в обрыв даже, вот с обрыва за этой любовью, понимаете, вы готовы пойти на переезды, на смены чего угодно, ради любви вы готовы на все, понимаете. У вас такие большие надежды на эту любовь, у вас настолько, скажем так, вы готовы, может быть, даже оставить очень многое в своей жизни ради любви. Вы поняли цену любви, близости, доверию, настоящей любви. Вы поняли, что ее не купить, ее не заслужить, ее ни на что не обменять. Вы это поняли. Вы вот сейчас к этому моменту, когда вы смотрите, понимаете, вот как раз она и говорит, вы поняли, что, понимаете, что вот именно любовь, именно вот это ощущение близости, обмена, сердечное, понимаете, вот это соприкосновение двух сердец, это что-то уникальное. И вы понимаете, вы, вот может быть вы раньше думали, что с человеком классно, или нам весело, или у нас какие-то общие приключения, общие цели, там еще что-то там, благодаря ему я куда-то там, не знаю, там продвинулась, или благодаря ему у меня решаются какие-то мои финансовые там вопросы или еще какие-то, да. Но тут вы сейчас поняли, и у вас это, понимаете, пришло это к вам. Что-то я все время волосы трогаю, извините, потому что вот очень сильный ветер. Я на горе, очень высоко, как видите, да, с вершиной рядом. Поэтому вот и вы тоже, вы очень близки к этой вершине. Вот не зря я забралась сегодня так высоко для этого расклада. И колода пришла, понимаете, потому что вы очень близки именно к таким отношениям, понимаете, вот такое вот прям близнецовое пламя, такая прям верная любовь, понимаете, вот прям лебеди, посмотрите. Ну вот такая прям очень близкая любовь, прям на очень высоких вибрациях, в единстве, в верности, понимаете, это невероятная, понимаете, вот такая вот любовь. Ну, вы просто раньше не понимали, может быть, до конца ценности. Вы думали, ну да, любовь, отношения, классно. Но тут вы поняли, какая именно любовь вам нужна для полного счастья, понимаете? И вот все карты приходят, понимаете, о том, что у вас будет человек, с которым у вас будет очень легко, да, понимаете, вот все, конец прошлому, вот все, брак, всё, оставить все полностью позади, то есть вы больше не готовы терпеть, вы хотите идти вперед, то есть пустые надежды, вот все разочарования вы хотите оставить вперед, и у вас вот, понимаете, вот вы отправитесь в светлое новое будущее, понимаете, и там у вас будут отношения, с которым вы сможете разговаривать, договариваться, обсуждать, иметь диалог, вот иметь доверительный контакт. Это очень важно, да, то есть когда ты можешь полностью открыть свое сердце. Понимаете, вы вот из этого тупика, из повторяющихся сценариев, из этого лабиринта закольцованного вы выходите. То есть у вас, к вам придут такие отношения, в которых вы, интересно, вот видите, в которых вы не будете больше чувствовать никаких битв, никаких разочарований, никакой боли, да, то есть вы не будете чувствовать себя одинокой. Это на самом деле вот люди, которые, может быть, не прошли отношения, в которых они, возможно, знаете, вот как говорится, нет ничего страшнее, когда ты в отношениях остаешься один. Вроде у тебя человек есть, но ты, по сути, один. Понимаете, вот это вот на самом деле самое такое главное, что у вас будет, понимаете. Самое главное, то, что у вас будет в новых отношениях. Опять интересно, карта Карар выходит, и карта доверия выходит снова. Да? Вот я к ней вернусь, она вот снова мне подсказывает, понимаете, что... Сейчас я еще про эту карту вам расскажу. Да, интересно. Вот смотрите, вот все-таки вот эта карта еще раз снова уходит, карта доверия, общего пути, общих целей и объединения. То есть то, что я не договорила. Доверие и близость такая, что ты можешь полностью открыть свою душу, свои потаенные уголочки, свои желания, свои мечты. Понимаете? И человек также взаимно может открыть свои, мужчина точно так же будет открывать свое сердце. Вот. То есть вы выходите в отношения, понимаете, вы держите уже туда путь. Вы уже очень близки к этой вершине. Вы очень близки. То есть вы сейчас берете свой путь, настраиваете компас, настраиваете этот руль свой, крутите и направляетесь именно туда, понимаете, на своем жизненном пути.
И жизнь вам будет прокладывать этот путь. Видите, здесь какая женщина, она не боится, вот у нее тоже ветер так вот развивает, как меня, она не боится этих ветров перемен, она идет к ним. Так, микрофон сегодня, что-то я его так трогаю. Так, давайте смотреть, как же будет относиться к вам ваш новый мужчина. Это любовь, которая к вам войдет. Сейчас. Интересно, вот сразу же выходит, понимаете, момент такой, что мужчина такой же будет, что интересно, как и вы. У него тоже, он точно так же будет хотеть доверительных отношений, близости. Ему это будет тоже очень важно, потому что он сам прошел свои темные времена. И он уже тоже захочет иметь именно любовь и близость, понимаете, вот такую две половинки инь-янь. То есть он захочет иметь отношения, в которых тоже для него доверие, близость будет крайне важно. Возможно, ему изменяли, возможно, он был обманут, у него тоже было разбито сердце. Понимаете? И он захочет, он поймет ценность женщины, да, он поймет, насколько важно иметь, скажем так, не просто вожделение, не просто страсть, не просто интерес, не просто какой-то вот яркие отношения. Но здесь, понимаете, мужчина будет настолько ценить именно вот человеческую духовную близость, понимаете, что и для вас это, то есть он будет вас ценить. Понимаете, интересно, то есть такие желания, страсти, порывы, желания, то есть у него, понимаете, он, конечно, будет, он будет вас желать, хотеть, идти за вами, то есть он будет вашим поклонником, вот почему-то мне идет из потока, что мужчина будет таким вот вашим поклонником, и он действительно, вы ему будете очень нравиться, и он будет видеть в вас такой заветный свой приз, вот то, к чему он шел, понимаете. То есть он не просто будет, вы будете, вот даже она стояла там на лестнице, понимаете, вот он будет относиться к вам вот как к своей лебедице, да, я не знаю, как правильное слово, да, то есть как пара лебедь, то есть я тебя не унижаю, не возвышаю, я к тебе как к женщине преклоняюсь из уважения, да, какая ты уникальная, красивая, да, и я отношусь к тебе на равных, я позволяю тебе развиваться на равных, позволяю тебе любить на равных. И петух как раз кукарекался среди дня, понимаете? Потому что вот такой вот поток очень такой яркий. Так, слушайте, хочется взять вторую колоду в поддержку, мне еще Таро возьмем. Но понимаете, вот у мужчины точно так же, для него тоже в этих отношениях и в вас он найдет свое утешение, надежду, вся вера, все эти эмоции, которые у него были, он вас найдет, и, соответственно, он будет вас очень ценить, понимаете? Да, встреча и время, понимаете? И почему это будет именно так? Потому что, видите, опять вы вместе, опять какой-то общий путь, направление, да, то есть встреча и время, вот ваша встреча по времени будет идеальной для вас и для него. То есть вы оба будете готовы, оба будете ценить любовь, оба будете понимать, что такое верность. Понимаете, для всех разное понятие верности. Для вас понятие верности будет одинаково. Для вас понятие, что такое близость, будет одинаково. У вас будет одинаковый момент понимания, что такое любовь. Это самое прекрасное. Понимаете, вы будете говорить на одном языке любви. Понимаете, ну вот это будет такой сюрприз, подарок жизни для вас, понимаете, вам это будет для вас подарок. Для кого еще актуально рождение детей, кто об этом еще мечтает, именно о создании семьи, не просто о любви, а о создании семьи, тоже, понимаете, здесь Айс принесет что-то там в конвертике. Поэтому, причем я думаю, что достаточно быстро, потому что у вас произойдут встречи, и сразу же будет чувство близости друг с другом, понимаете? Это будет, ну, как бы, если у вас есть желание иметь ребенка, в принципе, еще стоит в планах, то это случится очень быстро, потому что будет очень сильное чувство близости. Вот, и идет сразу же карта уроки Дерслер. Вот, так. Ну, потому что, как он будет к вам относиться, понимаете, вот мужчина повидал уже женщин, повидал жизнь, он прошел свои уроки, и он уже, понимаете, готов лицом к лицу встречать трудности, он уже знает, чего он хочет. Это вот не мужчина, который будет прятаться, знаете, вот за спину.
кого-то. То есть он будет смотреть проблемам в лицо. Он будет человеком, который сможет вас повести за собой. И он будет проходить жизненные уроки, не убегая от них, понимаете? Вот он действительно сможет стать для вас опорой. И вы будете чувствовать себя, ну, посмотрите, какая прекрасная карта, понимаете? Вот абсолютно такой вот гармонии, единения, понимаете? Вот можно вот человеком действительно стать человеку спиной к спиной, довериться. Вот понимаете, вот как началась эта карта с доверия, да? То есть как вы будете доверять друг другу? Потому что слово доверие нужно раскрывать в данном случае в объеме. Это не только про верность, не только про то, что я там не гуляю, не изменяю и так далее. Это доверие сердца, что ты можешь себя, свои мечты, вообще все свое сердце, все свои мысли, тайные желания, все свое прошлое, все открыть человеку и стать к нему спиной и довериться, расправить крылья, да? Не смотреть по сторонам, а что он подумает, а могу ли я ему доверять, а не обманет он меня, а не обидит ли он меня, понимаете? Вот это вот все о доверии. Я не вижу себя. Вы должны понимать, что я вот сейчас говорю на камеру, ни карты я толком не вижу, ни себя, потому что очень яркое солнце. Румяна уже не нужны, понимаете, потому что, еще раз повторюсь, это человек, который будет по достоинству оценивать вас, ваше появление в своей жизни, и вы для него вот тот самый заветный сладкий плод, понимаете? Вот то самое яблоко, которое он альмаз... Ой, почему альман, что-то я это перепутала. Но мне из образа такой приходит, да, что вот он, то самое заветное такое яблочко, как бы, знаете, вот он его сорвал, вот он очень этого очень хотел, понимаете, поэтому здесь брать и давать, альма энверме, да, идет, брать и давать будет равноценным, понимаете, и мужчина будет уметь как брать, уметь отдавать. Есть мужчины, которые умеют только отдавать, но они не умеют брать, и поэтому женщина не может дарить ему подарки, делать комплименты, говорить слова. И от этого потребность тоже что-то отдавать у девушки, у женщины теряется. Или наоборот, мужчина не может ничего отдавать, он может только брать. Слушайте, такой хороший расклад, такой теплый, такой, знаете, вот это вот, знаете, вот такие вот надежды оправдались, и ты действительно вот то, что у тебя в сердце там глубоко вот было, понимаете, глубоко было, и глубоко в сердце было, понимаете, вы, потому что вот такие вот уходы, прощания, тяжелую темноту, все это у вас было. Вы все это знаете, вы все проходили. Каждый свою темную ночь вы уже прожил, что он, что вы. И у вас сейчас абсолютное понимание, что есть вещи, которые за деньги не купить, которые невозможно ниоткуда взять с полочки, тебе их никто не принесет. Если только вот судьба, Господь Бог, да, как бы на твое внутреннее вот такой вот порыв, на твое сердце, на то, что у тебя внутри, понимаете, не принесет, потому что у вас уже неразделенная любовь, понимаете? У вас уже неразделенная любовь была. Вот эта вот карта – это неразделенная любовь. Она у вас уже была. Вы уже знаете, что это такое. Когда вас любят, а вы не любите. Или наоборот, понимаете, нет взаимности вот такой полной, глубокой, вот на таком вот прям глубоком доверии, понимаете. Поэтому вот будем завершать этот склад, понимаете, сейчас потихонечку. И вот в конце, прям вот только я начала об этом думать, сразу же выходит карта встреча и время, понимаете. То есть это будет встреча в свое время, в нужном месте, в нужное время, с нужным человеком, понимаете. Вот это будет именно такая встреча. И вот это, понимаете, это даже для кого-то это будет ощущаться, что вот последний вагон, потому что вам сейчас кажется, что все. Веры нет, надежды нет, наверное, такой любви вообще нет, о которой я мечтаю. Вот, почему-то вам кажется, у вас есть страхи, вы думаете, вот есть страхи о любви, видите, у вас есть страх, что такой любви, как вы хотите, нету на этой земле. Вот вы о чем-то там себе мечтаете, смотрите расклады, снятся вам сны, вы там грезите уже, понимаете, потому что вам кажется, что такой любви нету. А нам показывают, что такая любовь есть, и нужно верить и надеяться, понимаете? И она есть, и она к вам придет. Сегодня такой классный расклад. И понимаете, вот опять выходит эта карта, потому что это карта совета, чтобы вы не печалились, чтобы вы не расстраивались. И ваше время, ваше место встречи, оно будет. Эта встреча уже запланировано Богом, понимаете, вот сегодня эта колода пришла, вот посмотрите, вот шепот сердец, вот когда сердца вот это вот переговариваются друг с другом, как птички щебечут, понимаете, вот два сердца нашли друг друга, не два человека, не мужчина и женщина, понимаете, не две половинки, а два сердца. Вот я даже назову этот расклад, понимаете, вот два сердца, да. Ну, боже, какая прекрасная карта, вы понимаете? Ну, вот два сердца нашли друг друга.
и сплетаются друг с другом. Посмотрите, ну какие хорошие карты, ну просто вот волшебные. Да, да. Ну вот видите, вот сегодня вот такое. Все о любви. Сердечная колода, собственно, ну просто она такая, знаете, вот прям прекрасная. Так, тут карта, вот эта карта, место встречи, она снова выходит. Я ее отложу, потому что она, знаете, вот она сегодня проходит через весь расклад. Потому что эта встреча, сейчас мы посмотрим еще на встречу. Интересно, она акцентирует снова свое внимание, хочет, чтобы я о ней поговорила. Судьбоносная встреча. Потому что это судьбоносная встреча. Понимаете, это судьбоносная встреча. Я же говорю, что вы можете, я же говорю, не поменять, не купить, не с полочки взять как книжку из библиотеки. Это то, что приходит по судьбе. То, что приходит по судьбе, понимаете? Классно, классно, классный сегодня расклад. Вот эта карта снова выходит, понимаете? Да, очень интересно. Вот понимаете? Вот, удача. Удача, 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 удача. Очень, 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 очень классная. Я просто еще параллельно эту колоду смотрю. Я ее, понимаете, почему-то сразу карта денег пришла. Понимаете, вы поняли ценность любви. Вы понимаете, вы поняли ценность любви. Раньше вы думали, может быть, деньги важнее, или как я себя чувствую с ним, там, как там это, какие у нас условия жизни. И вы поняли, что да, условия жизни могут быть классные, или могут их вообще не быть. Да, но если нету любви, если нету близости, нету доверия, то, понимаете, если нету брать и давать, снова одни и те же карты выходят. Вы посмотрите, вот, посмотрите, какая классная вот карта. Сейчас я вот так вот ее, фокус на нее, понимаете? Вот это вот отношения, которые у вас будут, понимаете? Я и беру, и отдаю, и все это взаимно. Понимаете? И вот это вот очень классно. Слушайте, вот колода, вот сейчас я вам ее покажу, насколько она красивая. Мы будем на ней делать часто расклады. Очень красивая колода. Карта, которая зацепила мое внимание, понимаете? Свадьба, замужество, встреча. То есть, понимаете, вот эта вот встреча, которая выходила, понимаете? Встреча. Это карта, ну вот замужество, да, брака, союза. В нашем случае, если вы хотите замуж, то это будет замуж. Если вы хотите союз, то это будет союз, понимаете? Но это будет на самом деле очень-очень-очень классная встреча, созданная судьбой, где будет два равных, близких друг другу человека. Ну просто вот сердечко, вот сердечко. Классно сегодня расклад. Девочки, я вам желаю такой любви, в которой, понимаете, вы будете брать и давать любовь. Ни ссоры, ни обиды, ни разногласия, а будет доверие, хороший диалог. Понимаете, будет всегда очень классное чувство близости с этим человеком. Вот такая вот, понимаете, две половинки, инь-янь, вот такая вот будет встреча. Расклад обалденный. Сейчас мы вытащим последнюю карту, которая про встречу нам еще что-нибудь скажет. Последнюю карту совета. Я пока хорошенько перемешаю эту колоду новую. Вот она, смотрите, какая красивая. И что я вам хочу сказать. Если вы хотите поработать индивидуально, приходите на личную консультацию в закрепленном комментарии или в описании к видео всегда есть ссылочка на Telegram. Также вы можете подписаться на мой канал YouTube, чтобы попасть в закрытое сообщество мое в Telegram, где я пощу посты после раскладов, делюсь лунным календарем, делюсь прогнозами на день, делаю мини-расклады, показываю бэкстейдж, скажем так, моих раскладов и делюсь знаками, приходят на расклады. Поэтому подписывайтесь, понимаете, и переходите по ссылочке. А я просто уже думаю об этой карте. Пришла, видите, карта сюрприз последняя. Потому что эта встреча будет внезапной, неожиданной. Сколько угодно вы будете ждать, думать, а где я встречу, как там. Это произойдет так, чтобы вы удивились. Чтобы вам было неожиданно приятно. Понимаете, вот так произойдет ваша встреча с тем человеком, с которым у вас будет абсолютное доверие и абсолютная близость. Понимаете, вот именно настоящая любовь. А с вами была Ева, я ясновидящая целитель. И благодарна всем, кто присылает донаты. Вот от всего сердца, девочки, я желаю вам, пусть все вам вернется, просто старицей. Каждый ваш комментарий, пишите в комментариях, что вы думаете о раскладе. Каждое ваше доброе слово, я читаю все комментарии, вот, с удовольствием. Ваши истории просто всегда мне бальзам на сердце. Вот. Ну, в общем, если вы хотите увидеться снова, подписывайтесь на канал. С вами была Ева. До встречи. Желаю вам быть самыми счастливыми и самыми любимыми.